Он находится у нас во всей, мне кажется, Москве, по Московской области, развивается очень сильно. И дети настолько, вы знаете, активно принимают участие, потому что, ну, как вы уже заметили, за три месяца хватит такой материал, который, мне кажется, ну, не каждый сможет. И мне что нравится, знаете, когда приезжаешь в университет, когда приходишь, да, какая ни была погода, какое ни было бы настроение, маленькие солнышки тебя как-то радуют, заводят, и с их энергетикой ты выходишь из зала, просто такое ощущение, как будто ты действительно только что проснулся. Спасибо вам большое, дорогие родители, что вы водите на детей, что вы помогаете делать такие незабываемые концерты, чтобы вы потому что действительно мне кажется я сама как танцор знаю что такое да с детства танцевать это так здорово когда родители дают такую возможность потому что ну, да, как я всегда говорю есть обычные смертные люди а есть танцоры когда вот они себя так ощущают их самооценка повышается приходя в класс на какие-то призовые места это маленькие достижения мне кажется с такого возраста такие большие достижения это не только заслуга их но и огромную благодарность и огромное спасибо за то, что вы помогаете мне в этой работе.